Ну, а теперь тема, вот калининградский, как я говорю, читайте внимательно, да, газеты. Здесь вот всегда перед нашим этим дается объявление. Это редко кто дает, и редко кому позволено это делать. Понятно, да? Вот, объявление, что областная юношеская библиотека. Ну, знаете вы, да? Да. Вот, Оттуда и вычитали. Да. О, вычитали, да. А она получает газету. Ну, она получает газету, у нее муж, как его, Анатолий Алексеевич, был зам главного редактора этой газеты. Правильно, да? Вот. И редактором «Маяка» был. И редактором «Маяка». Ей должны бесплатно эту газету слать. Бесплатно? Издателем «Гравитона». Пригласительный билет на да, вот, все. Спасибо, вы молодец. Слушайте, они давали всем своим ветеранам, но почта отказывается носить, а всем заплатить почту больше, чем редакции. Они не в состоянии. Ну все тогда, Вот да. поэтому не дают. А так бесплатно дают. Ну дай Бог. Тема. Да, тема, да. Ну дай Бог, тема встречи, Спасибо. а там опубликованы стихи и песни калининградских авторов о городе Калининграде, нашем Калининграде. Вот так. Ну, кто о Калининграде может с первого начать? Так, Коля Зуев, Николай Зуев. Корпуса Александра Невского. Уже закончился, я ушел оттуда. Все тут книги издают, печатаются. Я тоже подготовил серию стихов к новому альманаху. Вот, хочу зачитать 3-4 стихотворения. О Калининграде. Короткий. Коротко, да. У Калининграда 2 медали на все 4 стороны. Нам те медали кровью дались и потом раненой страны. Когда поставлены рекорды и закреплен трудом успех, пусть отдохнет в музеях орден с клеймом тевтонским Кенигсберг. В России вросли в асфальт жилые корни, на пепелище вырос сад, а с ним и город непокорный, известный всем Калининград. Волшебной силой наделенный, недаром 39-й край, мечтой народной окрыленной, достигнутый при жизни рай. День Победы, славы день. Отступают наши беды, поднимаемся с колен. Нам дорога от Потсдама в 7 десятков полных лет интересней, чем Адамов, Евы Бравых, стертый след. Судьба России нам известна, недаром Русь есть третий рай. Встает Восток и Запад с места, войну и мир им выбирай. А выбирать нам не придется, готовы мы уже к войне. А Америки не имется, сгорит она в святом огне. Наш день апреля, как и майский, стрелой балтийской летит вверх, и в синем небе кружат чайки, кляня фашистский третий рейх. Еще Тут обязательно 2 надо. Аллергия. У меня на сердце гиря. Запотели аж очки. Кто бы знал, что аллергия — это вовсе не очки. Это спертое дыхание, в голове гуляет брак, напряжение мироздания. Как же так? Ну как же так? Вроде съел не то на медне, выпил вроде не того, и несут меня на бедне, будто к смерти одного. Аллергия, аллергия. Вам уже не грипп. Аллергия, мама мия, у меня живот прилип. У меня обчхи на власти, на продажные чины, что живут по воле власти и цветные видят сны. Аллергия на бессилие, что народ почти как скот. Опустили боги крылья, а народ все мрет и мрет. Аллергию и Россию надо вместе нам лечить, возродить ее мессию, возродить былую прыть, телевизоры, могилу, экскулапов под рентген. Возродить былую силу нам поможет русский ген. Ну, понимание, самооценка. Я могу считать себя поэтом, хотя я мало написал стихов. Но при том, при всем при этом мне хватило этих слов. Очень важно для поэта, чтобы до людей дошли слова, чтобы отложились они где-то. На то и нужна голова. Но в голове бывает пусто, когда пробиты все мозги. Не говорить об этом грустно, но ты себе не лги. Ты стоишь не на распутье и идешь не под откос. Так ни партии, так народ не баламутьте. Но скажу я вам всерьез, ведь у русского народа за плечами один род. Обошлось не без урода,
но Русь всегда вперед идет. Ее никто не остановит, ни враг, ни друг, ни сатана. Она порядок новый установит. Богом ей такая роль дана. Молодец. Видите, это растет поэтическое дарование наше. Вот так, да, растет. Ну, давайте, товарищ Харыбина, Маргарита Ивановна. Ну ладно. Вы знаете, я недавно прочитала новую газету, а в ней было опубликовано интервью Даниила Гранина с корреспондентом этой газеты. И вы знаете, меня это интервью потрясло. Если вы разрешите, я прочитаю стихотворение, которое у меня появилось после чтения этой газеты. 42 миллиона человек потеряла Родину в 20 век во Второй мировой войне, что не забыто в нашей стране. Эти ужасные цифры потерь озвучил Даниил Гранин теперь, фронтовик, писатель, нового труда о войне создатель. Вновь осмыслить мы должны, почему погибли все они, в какой огонь попали те, которые убиты на войне, пропали без вести, исчезли без следов. Телеоператор хочет, чтобы здесь стоял. Кто партизанил в тылу врагов, кто голодал и умирал в родном краю, в чужом раю. Как не хватает нам теперь, кто не откроет нашу дверь, кого не возвратить, с собой за стол не посадить и песню горькую не спеть, добром лишь помянуть успеть. Кого уж с нами нет, прошло ведь столько лет. Кто виноват в кровавой бойне той, кто развязал ее с мыслью одной, чтоб покорить весь мир и подготовить себе пир. Фашизм тому виной, и нет вины иной. Мы не хотим во весь свой век, чтоб появился человек звериной хваткой, с фашистской свастикой, и думаю одной, чтоб шар земной под дудочку его плясал, его приказы выполнял. Что сделать мы должны, чтоб не было войны, чтоб не исчезли навсегда деревни, села, города, чтобы сады весной цвели и дети радостно росли, а взрослые бы дружной гурьбой творили в счастье на земле родной. Что сделать мы должны? Скажите, люди всей земли. Средневековье ведь прошло, и рабства нет уже давно. Цивилизации век настал, чтоб каждый понимал, что страшный атом впереди грозит нам на пути. Пора к согласию прийти, чтоб шар земной от пропасти спасти. Спасибо. Хватит. Давай только вот это. О Калининграде. Мы не забудем никогда, кого победа привела сюда, чтоб, несмотря на множество преград, на Балтике стоял Калининград. Вы заслужили память вечную, прожив жизнь безупречную, сложивши голову в бою за родину свою. Город наш Калининград поднялся, как русский град. Война нам не нужна. Калининград – город мирного труда. Спасибо. Подготовьте, которые я прочитаю. Ну, Можно я уйду, потому что я... ну давай, да. Паспорт. Извиняюсь. Ну, труды у него большие, надо с всеми встречаться, громить. Ну, Валентина Малаховна, давайте что-нибудь сюда. Что-нибудь? Нет, про Калининград. Попей, попей. Да. Что вы? Ну еще, ну, приблизительно тогда к Я в Калининграду. Калининград влюблена, конечно. Вот. Здесь прошла вся моя творческая жизнь, 40 лет на одном месте. Но я все-таки прочту стихотворение о моих коллегах. В этом месяце ведь был праздник медиков. Да. Медики у нас есть, с вашего разрешения. Ведь человек появляется Внимание, на свет, тихо. появляется на свет и умирает Товарищ женщина, садитесь. с медиками. Врач по жизни рядом, ведь помощь всем нужна. Юношам и детям, и сердцу старика. Но я прочту, я после окончания института работала терапевтом в стационаре. И вот такое маленькое стихотворение, диалог между пациентами, четырьмя пациентами и врачом во время обхода. Как давно все было, а будто бы вчера. Все мы молодые,
Начинали все с нуля. Обход дело серьезное. Его как Бога ждут. Как дела, Петровна? Так зубы не жуют. А помню, было много. Точнее, полон рот. То было при Хрущеве. Пришел и их черед. Дела мои плохие, коль зубы не жуют. То все бы я поела, а нос и тут как тут. Всю ноченьку страдала, опять живот болит. К утру я так устала, и сердце все щемит. Говорят, что жаба у меня в груди. Говорят, что надо к колдуну идти. Вот если только встану, пойду-ка я туда. А пока, родная, уколи я меня. Была оказана помощь, но, к сожалению... Давайте поаплодируем. Не-не-не, ничего. Что, ничего? Как самочувствие Света, как ночь провела, жажда одолела, всю ноченьку пила. Голова болит, забыла срочку, в весе потеряла, нет больше сил ходить. Светочка, родная, ведь ты у нас герой. После гриппа хуже стало, так это не впервой. Поводим витамины, походишь в физиокабинет, подберем дозу инсулина. Не паникуй, мой Свет, эта девочка заболела диабетом с детства. Савельич, ты что сжался, все живот болит? Много курил и часто похмелялся. Вот язва и горит. Пойдем-ка мы к хирургам, пусть дают совет. Язва со стенозом, знаете, что такое, выхода здесь нет. А что нам скажет Рома? Как дела, Роман? Кожа цвета лимона, живот как барабан. Чешусь днем и ночью, аппетит пропал, конечности все тоньше, живот как барабан, гепатит и цирроз. Не падай духом, Рома, поможем мы тебе, станешь ты спокойней, доверь своей судьбе. Ну и дальше. Наконец обход закончен, а дел полным-полно. А впереди ночное дежурство. Как пройдет оно? Пойду-ка я присяду, кружится голова. Доктор, скорее в палату, Петровна умерла. Нам жаль тебе, Петровна, честно ты жила, ранена подробно, до Праги ты дошла. Выше нос колени, на то мы и врачи. Бывают ведь потери, но и спасибо слышим мы. Эти все самые пациенты существовали в реальной жизни. Петровна была больна с макушки до пяток. Спасибо. Вот, видите, это одни из величайших людей, спасателей, спасителей человечества. Я почему ставлю вас вот сюда? Потому что когда объектив бьет туда, человек плохо выглядит. На свету экраны не работают. Понятно, темнеет лицо и все прочее. Поэтому не обижайтесь, когда я говорю, подойдите сюда, вот где я стою. Нет, тематика правильно. Калининградские жители, врачи. Да. Ну, товарищ Заковыряев Александр Романович, давай-ка сюда, я чувствую, он готов прямо. Племянник из Америки вернулся? Вернулся. Все. Заработал, что хотел? Да. Так, сюда, поближе, чтобы это. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так. Ну, Калининград не только, но рядом с Калининградом они отдыхают. Вот я как раз про эти места, где отдыхают, любят отдыхать калининградцы. Северная Сахара. Своенравный каприз природы. Море плещет, песок подмыв, но не может соленую воду перебросить в пресный залив. Блики солнца в воде играют, и как гуси летят облака. Голубой простор разделяет полоса золотого песка. Волн размеренные удары, близ барханов по всей красе. Это Северная Сахара, не мираж на Курской косе. Здесь зеленые кроны деревьев обрамляют песков холмы, как янтарное ожерелье у прибоя находим мы. Первозданной свежестью веет тем, что пращур вдыхать любил, и душой человек молодеет, набирается новых сил. В дымке прячется даль морская, и в лесу такая краса. Я прекраснее места не знаю, чем природное чудо, коса. Словно кто-то трогает струны
и пески чуть слышно поют. Тот, кто слышал поющие дурны, тот счастливым становится тут. Молодец. Вы еще одного давайте. Ну, значит, это воспоминания о моих, как говорится, работе в Средней Азии. Там, значит, 4 эти многоэтажных дома, где я жил. А внизу, значит, вот что происходило. Многоэтажные дома там расположены квадратом, и не уходит долго тьма с дна площадки тесноватая. Высоток этих глубина, вверху живущих страх внушая, здесь и акустика должна быть словно в опере Ласкала. И вот однажды ночью мгла, едва подворье отступила, раздался снизу крик осла, протяжный крик огромной силы. Он словно громко зарыдал и опустил уныло уши. Казалось, нас он призывал, про горе арию послушать. Крик через окна проникал, волною резко и обильно. Он в это утро заменял всем не проснувшийся будильник. Выносливостью удивлял, худой на тоненьких копытцах, он тонны тяжестей таскал, без выходных умел трудиться. Часов менялась череда, но безошибочно включался. Живой будильник никогда во времени не ошибался. Едва отступит ночи тень, со дна бетонного колодца, как по команде каждый день надрывный голос раздается. Какая горькая судьба возить бесчувственного барина, быть терпеливее раба и громогласно петь арии. Ему наездник угрожал, махая не смычком, а палкой. Когда осел во двор въезжал, то становилось его жалко. Спасибо. Ну, дальше. А слух участнику войны, Да. в общем-то, поставлен памятник. Я скажу, я 7 лет прожил в горах Кавказа на высоте 2000 метров. И вот мне все время удивляло, как вот такой осел везет больше, чем лошадь. Лошадь не может вести и тащить столько, вот как вот этот осел, и как его назвать. Вот ей-богу, непонятно для меня. Ну, товарищ ветеранский поэт, за дело. Ну, я, Петрович. Ну, а чего вы выйдете? Так мелко написано, все перечеркнуто, а сейчас ладно будет говорить, хорошо будет говорить. Так, дальше, сюда, вот так, вот. Я когда собирался уходить сюда на свидание, вдруг раздался звонок. Звонил Лев Петрович Михеев. Он просил очень передать вам, что он очень сожалеет, что не может приехать сюда, поскольку болен. Еще он передал вам, чтобы сказать, будьте здоровы, счастливы и успехов вам во всем. Дай Бог, чтобы он поправился. Он не окончил свою повесть «Война», вот никак. Он сказал, что он старается закончить. Да, давайте, да, чтоб вы. Приехали мы с родителями в Калининград в 1952 году. Ну, грустноватый вид, конечно, был. Ну, что делать? Так вот, сейчас я такое стихотворение прочитаю про Калининград. Мой милый город, ты прекрасен ночью, среди каштанов, в свете фонарей, где звонкий стук последнего трамвая погаснет в шелесте цветущих орхидей. Ты весь в огнях, они любого цвета, плывут над городом, как белый теплоход, как будто бы развесили на елке игрушек разноцветных хоровод. Они сияют, словно свет надежды, и растворяют ночью тишину, а я, в душе волнение скрывая, тебя, мой город, сердцем обниму. Уж скоро все замрет, лишь блеск витрин играет, а ночь пошла в таинственный поход. Спешат рабочие усталой походкой, закончив смену полную хлопот. Все успокоилось, и птица не летает, глазами желтыми мигает светофор, и слышно нежное влюбленных пар дыхания, да изредка веселый разговор.
а в тишине чуть дремлющего парка свидание ждет с любимой своей, и трели по округе рассыпая, неугомонный свищет соловей. Притихли площади, умылись влагой скверы, и воздух ароматом напоен. Мне без тебя не жить, мой милый город, ведь я в тебя давным-давно влюблен. Ты прячешь тайну в затемненных окнах любви, страданий, жажды и огня. Коль трудно станет, мой любимый город, ты не оставишь за чертой меня. Я все отдам, что только мне по силам, чтоб ты гордился, радовался, жил, чтоб светлыми домами ввысь поднялся и сотни тысяч лет на свете был. А ты живи, и пусть смеются дети, пусть старикам живется веселей. Ты будь великим, нежным, добродушным, мой милый город юности моей. Тревожно спишь под звездным покрывалом, устав за день от жизненных забот. Ты твердо знаешь, что наступит утро, и сердце вновь тебя на подвиг позовет. Спасибо. Ну, что-то вы там еще написали, вот это, давайте-ка, да, второе, вот это, шутливое всегда второе, да? Коротенько. Он всегда припасает самое интересное потом. Такая рассуждалочка жизненная. Мне кажется, собой ты недовольна, перебираешь мысли в прошлое свое, и, как всегда, душою сердобольно, но не теряешь на добро чутье. Коль скажут робко, ты уже постарела, я знаю твердо, что ответишь ты, с годами все душою претерпела, лишь маяками светятся мечты. Но ты живи о прошлом не жалея, а жизнь, как солнце, тоже есть закат. Шагай вперед, сражайся не робея, ведь жизнь не выдается на прокат. Спасибо. Ну еще вот что сравнивать, да? Ну давайте самое главное, наверное, припас. Наверное, не спится мне, и не прошла усталость от напряжения дня, неистовой жары. Осознаю в себе нестройных мыслей вялость, мне не уснуть, наверное, до зари. Но в чем секрет моих немых терзаний, в чем суть переживаний под луной? Под волшебством я сладостных лобзаний пришла любовь, она всему виной. Браво. Вот молодец, вот все пишут о любви, вот Гайнановой нет, она вообще классик любви. Светлана Светличная, хотел сказать, Филатова. В юности мой сын был влюблен в Светлану Светличную, реально, а не одна. Очень мало новых стихов о Калининграде нет, потому что почему-то получается так, что то, что любишь, о нем написать труднее всего. Но я вам привезла зато привет из Саратова, от саратовских писателей. Во многих организациях побывала и как раз приехала перед 9 мая, встречалась с ветеранами Калининградской, то есть Саратовской области. Меня пригласили, губернатор, который раньше был секретарем Компартии, Саратовского отделения Компартии России. Вот они меня пригласили. В общем, был прекрасный концерт. А в мое отсутствие в нашем боксе 3 квартиры муж вместе с соседями наклеили огромную карту Советского Союза. А вот мне достался, я в дорогу купила, многим уже давала. Герман Петрович спросил, что это такое. Это карта России, на которой Калининградской области нет. Правда, на первом листе там Крым отмечен. То есть наша страна, как шагреневая кожа, сползается, вот, но тем не менее. У вас была другая, по-моему. Нет, такая только, в смысле, побольше. Это вам надо, да? Нет, это я всем дарила. Просто печально, конечно, много печального было и в майских праздниках, и в июне, вот 22 мая отметили. Все мы присутствовали, многие на разных праздниках, но я хочу почитать не об этом, а все-таки что-нибудь посветлее.
вот из последнего, я обычно читаю только последнее написанное, «Стрижи». Они стремглав несутся друг за другом, или роятся точно мошкара. Потом стрелой опять по небосводу, как будто расшалилась детвора. И мне другие видятся картины. Переношусь на берега Днепра. Мои друзья сбегают с горной кручи, и начинается веселая возня. То сбрасываем платьица, рубашки, плывем вдоль берега или поперек реки, то догонялки, а потом пятнашки, то делаем секретики свои. Промчалось детство, точно те стрижи. Уж детвора растет той детворы, а я с тоскою вновь в окно гляжу. Итоги жизни снова подвожу. У меня в интернете в стихах.ру есть такой адресат, он подписывается Бомж Буруевич, и он всегда у меня спрашивает, что я знаю о любви вообще, и любила ли я когда-нибудь, и все. Вот 10 лет я мучаюсь над этим вопросом, вспоминаю, была ли я любима, любила ли я. И вот такое стихотворение родилось. Спросите, что я знаю о любви? Я вам отвечу, ничего не знаю. Вот только столько лет я умираю от жгучей боли и тоски. Вы спросите, что знаю о любви? Я вам отвечу, ничего не знаю. И только по ночам не засыпаю, о нем ночи в темноте рыдаю. Спросите, что я знаю о любви? Я отвечу, ничего не знаю, но лишь его во сне ищу, и лишь его во сне я обнимаю. Вы спросите, что знаю о любви? Я вам отвечу, ничего не знаю. Его увижу, снова зарыдаю. Из-за него не знаю о любви. Спасибо.